И сегодня я хочу разыграть свою подругу. Сегодня будет пранк от песни вне всяких сомнений. Я надеюсь, она не будет злиться на меня. Я надеюсь, что она не поймет, что это пранк. Так что прости меня, если что. Ребята, вы готовы? Поехали, блин! Блин, я так как-то неловко. Пранк есть пранк. Я надеюсь, она ответит, блин, я даже не знаю. А если она не ответит? Она пишет! Она пишет! Блин! Давайте уже начнем! Ну прости меня, вот серьезно! Она, наверное, еще сейчас думает. Смотрите на мои руки! Я дрожу! Наверное, думает, что я своем уме блин э, еще даже припева не было она печатает что со мной не так с тобой все нормально блин она просто очень очень хорошая ладно пранк есть пранк и я ей пишу года я не знаю блин почему именно но Маша ты о чем? О чем же я? Блин, кэти перри. И начинается припев. Она сейчас пишет и, блин, она, она сейчас думает, блин, что с Машей? Нет, не думаю ничего. Ты на самом деле очень-очень хорошая. Что случилось? Все нормально? Нет, не все нормально. Прости меня. Она меня не так поймет, что тебе рассказали. Я, я не понимаю. Ой, она не понимает. Ребята, она действительно меня не так поймет. Она пишет, Ма, что случилось? Разве я другая? Нет, ты что? Ой. Блин, я написала дорог. Ты тоже. I'll take your bad days with your good. Да все нормально. Walk through the storm,

Пишет, Маша, ты здесь. Нет, я в космосе. Она, наверное, думает, что это сейчас не я ей пишу. Это вообще ты пишешь? Ой, блин. А что же такое? Страница удалена. Ребята, она удалила свою страницу. Ну anyway, почему же она удалила страницу, мать вашу? Обязательно скажу, что это пранк. Это было жестоко. Она обиделась. Это все Кэти Перри, а не я. Так что, ребята, если вам понравилось это видео и ты улыбнулся, тогда поставь мне лайк, подпишись на мой канал, а также напиши мне еще увидимся пока